Ребята, друзья, камрады, товарищи, сегодня мы в супер лесу, опять-таки далеко от Львова. Тут сзади вон камрады комментарии всякие пытаются дать, собачки вон бегают наши. Не знаю, что в этом лесу нас ждет или вообще ничего не ждет, но видео я все равно выставлю, даже если найду опять там 3 пули, 2 патрона. Хотя в прошлый раз я себе наколедовал очень интересную находку. Вот этот самый, не перстень, это кольцо. Кольцо, патриотика, гансы по Первой мировой. Но это сейчас мы вообще в другом лесу и в другом вообще измерении, хотел я сказать. Что я разговорился, потому что мы заземлились. Камрады знают, что такое заземлились. Но посмотрим, если что-то будет, то видео я спаяю. Пацаны, вообще, ребята. Остановился я вот здесь вот, честно говоря, в такой яме. Ну, те, кто копают, поймут, что я вот... Ой-ой-ой, что, фокус? Алло. Фокус ты где, вернее? Что я реально в яме. Остановился выпить воды, а потом думаю, надо выпить еще, пока снег не растаял, и ликерчика вишневого. Возле таких вот деревьев старинных, престаринных. Главное, что деревья старинные, а возле них опять, короче, какие-то патрончики современные, гильзы, всякая шлабуда. Ну, это охотники, это однозначно, что ходили здесь, наверное, с современными-то что? Только охотились, ждали там из пистолета косулю застрелить. Ну, короче, рвань всякая. Думаю, засниму заодно, потому что скажут камрады, ходит, только заземляется, какой-то ликер там пьет и не копает ни хрена. Если честно, копаю. Какой-то кусок австрийской лопаты. Ну, это показывать, это, ну, я считаю, это не стоит. Вот показали такой пень даже красивый, с какой-то дуплом. Вон, смотрите, это я отдаляю, возьму, приближу. Вот с таким вот дуплом пень. Вот это вообще еще тот секс. Эстетический. А вот показывать всякую железо всякое, что выкопал, хотя оно и по 6 гривен, я, честно говоря, не беру. До машины далеко идти. Ну, не знаю, может зря. Ну, не хочу носить, короче, там 10 килограмм, 15. Целый день носить. Не знаю, стоит ли этого. Если рядом с машиной, то вопросов нема. Кенту закинул, и уже там что-то на апгрейд машины, на бензин, что-то да получится. Я думаю, так все поступают. Я в этом не новый. Ну, это что? Это получилось у нас опять мысли вслух. А у меня на канале мысли вслух это отдельная история. Все, буду закругляться. Ну, конечно, есть... не есть вариант, а есть надежда. Надежда, наш компас земной. А удача, награда за смелость. Вот аж вспомнились строки. Это вот камрадам, наверное, больше всего подходит. Удача, награда за смелость. И надежда, конечно, всегда с нами. Идем дальше. Я всегда вот спаяю пару видео, вот таких нарезок вместе, воедино. Найду, не найду что-то, неважно. Важно что? Важно пребывание. Абсолютно в новом лесу, я здесь впервые. Природа бомбическая. Так, чтобы мы понимали по дате, сегодня где-то 6 февраля. Ребята, 6 февраля, смотрите, снега вообще нету. Температура, вот, перчаток не надо, вот, температура. Хорошие мои, нехорошие. Выхожу опять на связь. Честно говоря, уже устал. Дядя Шансон, он же Вова, подустал шагать по такому офигительному лесу. За это время что нашел? Кроме абсолютнейшей фигни, 2 такие для орнитологов
для орнитологов. Такие пометки птиц. Там, где им на лапку цепляют всякий алюминий, медяшку, со всякими цифрами, со всякими приколами. Недавно общался просто по этой теме с неплохим, в принципе, умным орнитологом. Он сам вышел через все украинские сайты копателей. Ему даже не нужны были сами эти железячки, нужно было, так сказать, общение и четкие надписи. Ему этого хватило. Я, честно говоря, подумал, если бы он был таким коллекционером, я бы эти штучки ему выслал. Вот просто скажи он там: Вова, трали-вали, тили-тили. Я такой весь орнитолог, не в зуб ногой. Вышли мне эти пару штучек, что у тебя есть. А у меня там штук 10 их. Но в основном, вот что я для себя понял, в основном 80-90% это голуби. Там убежавшие от кого-то, там, не знаю, перелетающие от кого-то, короче, погибшие, блядь, в пути. Это все голуби. Ну, такой минимально я вышел в эфир. Из этих, наверное, 2, 3, 4 роликов все вместе очень хороший человек спаяет это все воедино. Но, может быть, и следующий ролик. Это если я приду к машине, а там, короче, комрады что-то нашли. Потому что я от них отошел, так вот, блин, этими ярами, буерамами, блин. Поэтому и подустал, честно говоря, уже 40 лет дают о себе знать. Раньше бы бегал, как сайгак, наверное, по пустыне, по этим всем лесам нашим. А тут уже стрелянный боец. Ну и плюс очень чистый лес. Ходишь, махаешь, ну настолько чистый, даже колено преклонить не перед чем. Какие-то были эти австрийские консервы, честно говоря, очень сильно звенят. Я уже такой был сигнал на терке. Я думаю, опачки, ну все, оно. Не, ну хорошо, что я никогда не выхожу в эфир, когда вот у меня такой сигнал, все, вот, смотрите. И я при вас выкопал 2 крышки. Да есть, и 5 крышек, и все, что хотите. Вот, ну, из жбони есть такое слово у нас, у комрадов, жбонь. Вот из жбони у меня дофига всего. Ну зачем это показывать? Ну кому это надо? Все, цомки-бомки, обниманцы, рукопожатия, пинок в попу.